Не было бы счастья, да несчастье помогло, как говорят в народе. Ну, хоть научили нас ухаживать за собой, тот, кто не умел, вовремя руки мыть. Не надо никакой паники, надо просто работать. Особенно сейчас на селе. Приятно смотреть по телевизору. Люди на тракторе работают, никто не говорит про вирусы. Там трактор вылечит всех, поле всех лечит. Как у нас тут разглагольствуют кругом карантин, комендантский час и прочее. Слушайте, это проще всего. Это мы сделаем в течение суток. Но жрать что будем?